Ребят, всем привет! Вы снова на канале Поделки-самоделки. Ну и сегодня буду делать просто-таки супер полезную самоделку из обычного поддона. В общем, был у меня европоддон, я его разобрал на вот такие вот доски. Ну а затем эти доски прострогал. Ну в итоге получились у меня вот такие две дощечки. Вот видно, остались дырки из-под гвоздей. Ну и сейчас из этих досок, точнее дощечек, я сделаю просто мега полезную самоделку. Я уверен, что данная самоделка пригодится почти каждому домашнему мастеру.